можно будет часам к 12. Здравствуйте, меня зовут Алексей Талаев. Я бизнесмен, отец 3 детей, простой человек, и я хочу вам рассказать свою историю. В моей жизни был день, когда мой прежний мир рухнул. В один миг я потерял руки и ноги. Это случилось 8 мая, день завершения Второй мировой войны. Это была не разорвавшаяся мина, пролежавшая в земле и прождавшая меня более полувека. Тогда мне было 16 лет, в 1999 году. Европейские СМИ назвали меня тогда последней жертвой той страшной войны. У меня было 2 пути: отчаяться и принять свою беспомощность, стать домашним безвольным растением и жалкой обузой для родителей и брата, или начать действовать. Я выбрал действие, начал учить себя быть в новом теле. Психика сопротивлялась. Важно было заставить себя осознать на все 100%, что это неизбежно, что назад пути нет. С первых дней я никого не винил в случившемся, не жалел себя. Это основополагающий фактор выживания. Все зависит только от тебя самого. Позже освоил компьютер, построил свой бизнес, нашел много новых друзей по всему миру, получил черный пояс по карате. Не могу сказать, что это было просто. Каждый шаг давался с трудом, но кирпичик за кирпичиком я строил свою новую жизнь. Я был во многих странах. Утром я мог быть в Москве, а днем следующего дня кататься на лыжах на горнолыжном курорте Вейл. Такова была моя жизнь спикера вдохновения. Спасибо Бобу Харрису, благодаря ему я нашел много добрых друзей из различных ассоциаций и торговых палат многих штатов. Каждый день я испытывал себя, расширяя границы своих возможностей. Я не такой, как все. Я решил превратить это в свое преимущество. Преимущество развития собственной души, человеческих качеств. Смогу ли я выжить в подобной жизненной ситуации и не обозлиться на этот прекрасный мир? На этом нелегком пути поддержкой мне были мои родные, мои друзья, которые окутали меня своей поддержкой и любовью. На старт! Внимание! Марш! Давали мне вдохновение жить и творить. Моя помощь детям-сиротам и детям-инвалидам еще неизвестно, кто кому больше помогает. Я им финансово, либо они мне духовно. Их чистая и светлая энергия благодарности за мой скромный вклад в их жизнь поистине окрыляет. Такое чувство возникает, что хочется обнять всю Вселенную. Ведь истинная, искренняя любовь от души к душе, энергия любви может исцелить любую болезнь тела и духа, победить смерть. Люди говорят обо мне, СМИ берут интервью, но я ведь не сделал ничего экстраординарного, лишь то, к чему призывает моя душа и совесть. Я бесконечно люблю природу, люблю вдыхать ее запах, слушать ее звуки. Я чувствую, как эти живительные силы струятся по моим жилам и высвобождаются чистым порывом помощи другим. Человек часто закон в цепи своего неверия, устанавливает рамки и ограничения для самого себя. Разрушь эти рамки, раскройся миру, взаимодействуй с ним, и мир откроется для тебя. Можно сколько угодно раз говорить, что ничего не выйдет, и всего один раз сделать. Мы все дети единого Бога, Создателя всего сущего. И я верю, что все мы пришли в этот мир учиться, становиться лучше, хоть чуть-чуть приблизиться в духовных качествах к тому, кто создал нас, тому добряку на небе. Чем труднее борьба, тем значительнее победа. Встав на этот путь, вы поймете, что нет ничего невозможного. И я это сделал.